Спасибо. Идем дальше. Как зовут? Славик. Славик откуда? Заводске. Славик в Заводске. 150 кубиков, да? Поехали. Спасибо. Идем дальше. Как зовут? Ренат Лыбыдын. Все, кольца не будем. Кольцами плеваться не будем. Как зовут? Откуда? Рома Прилуки. Откуда? Давайте, да, дедушку. Дедушка говорил, надо плевать сначала, а потом все заводится. Идем дальше. Антон, Харьков. Тоже громко. У нас еще один мотоцикл. Как зовут? Саша откуда? Саша Лыбыдын. Откуда? Как зовут? Кузьма. Зиняков Кузьма. Так, ребят, все услышали? Еще один есть? Еще один есть, да? Ну давайте мы пока из этих выберем, а оставшиеся самые громкие останутся у нас, да. Освободим немножко территорию. Так, поехали. Кто был громче? Выбираем 4 громких мотоцикла. Петро Прилуки. Давайте на повтор. Просят на повтор. Вот так вот. Так. Ante!
но классы мотоциклов разные, но я считаю, что выиграла... Нет, я думаю, выиграла Honda. И скорее... Разом хай Honda і Амта. Амта його було Амта! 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 Ребят, потише, пожалуйста, заглушите мотоциклы. Вот, давайте в ряд втроем, да, все говорят, чтобы было честно. Давайте втроем в ряд. Ребята, заглушите мотоциклы, пожалуйста. Не надо ничего, трубы снимать. Я вижу. Вставай ближе туда. Третий. Все, спасибо. Заглушите мотоциклы, пожалуйста. А теперь давайте, ребята, вот послушаем вас. Драгстан. Амта глуше. Honda. Амта!